свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего веры. Бог жив сегодня. Просто давайте будем молиться. Попытайся просто оставить все, попытайся просто на самом деле... всегда есть какие-то нюансы, то одна ситуация, то другая, то третья, то четвертая, но просто попытайся просто забыть обо всем этом, насколько это возможно. Забудь об этом. Сосредоточься на Боге. Потому что на самом деле сегодня ты жив, ты встал, ты проснулся, знаете, как бы ты здоров, ты жив. И просто отдайся Ему. Открой сердце свое, отдайся Ему. Бог верен. И Он любит тебя. Бог верен. И Он за тебя. Бог верен. И всем целям Он за тебя. Никогда не думай, что Бог, Он против тебя. Никогда не воспринимай ложь дьявола о том, что Бог, Он тебя желает там ударить, желает наказать и так далее. Нет. Бог любит тебя. Но, как я всегда говорю, это не означает, что мы можем делать все, что хотим. Потому что возмездие за грех смерть. Но Бог любит тебя. Это самое важное. Поэтому фокусируй свое внимание на позитивное. Не на то, что не получается у тебя, но поверни, сфокусируйся на то, что у тебя получается. Потому что если мы будем обращать внимание на то, что у нас не получается, а у нас многое не получается. И у нас будет только одна депрессия будет. Потому что и правда, многое не получается у нас. И у меня в том числе очень многое не получается. Но посмотри на то, что у тебя получается. Посмотри на то, что у тебя получается. Я не говорю, чтобы мы сказали, все равно не получается, ничего страшного. Нет. Я просто хочу, чтобы твой взгляд, чтобы твое мышление, оно было позитивное. Чтобы ты жил с надеждой. Чтобы ты жил с упованием на Господа. И мы будем молиться просто сейчас. Аллилуйя, Господь Иисус. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, Иисус, мы прославляем Тебя, Господь. Мы прославляем Тебя, Царь царей. Мы прославляем Тебя, Бог богов. Мы говорим спасибо Тебе, драгоценный Бог. Господи Боже, спасибо за этот день. Спасибо за этот воскресный день, Господи. Ты любишь нас. Господи Боже, Ты все сотворил. И Ты поместил человека как венец Твоего творения. Ты все сотворил, приготовил среду обитания. Ты уже приготовил эту среду обитания, Господь Бог, и Ты поместил нас. Ты поместил человека, Господь. Ты для него создал самые лучшие условия, которые только могли быть. Человек не имел никаких ограничений, Господи Боже, только с Тобой быть. Все настолько было множество хорошее, Господь Бог. У него не было ограничений в общении с Тобою. Это самое лучшее время для человечества, когда еще не было понятия греховности, греха, Господь. Человек, он жил с Тобою. В прохладе дня, Господь, он общался с Тобой, Ты общался с человеком. Ты приходил к человеку на общение. И вы общались. Ты давал ему поручение. Ты указывал ему, что делать. И ничто не могло помешать, потому что его слух был чист. Потому что грех еще не испортил. Грех еще не начал мешать его слуху. Человек был восприимчив к тому, что ты говорил. Он слышал, Господь, Тебя.
Ничто, Господь Божий, не могло помешать этому общению. Это была Твоя воля для человека. Чтобы человек, он наслаждался этим общением с Тобою и мог пользоваться всем, что Ты поставил в его распоряжение. Ибо человек ничего не принес, Господь. Он все нашел уже на том месте, где Ты поместил его. Человек обнаружил, уже все есть вокруг него. Поэтому человек, он не творец, именно Ты творец. Благодарим Тебя за эту любовь. Благодарим, Господи Боже, за эту любовь. Насколько Ты возлюбил этот прах, что Ты вдунул в него, Господь, дыхание жизни. Господь, Ты передал ему частицу самого себя. Ты передал ему от своего духа, Господь, Ты передал человеку. Благодарим Тебя, Господь. Благодарим Тебя, Господи, что Ты возлюбил человека. Даже ангелы, Господи Божий, которые наблюдали, они не смогли понять, почему, что есть в этом прахе. Это простой прах, но почему же такое внимание? Почему же он ему все доверяет? Почему он ему все отдает? Почему он дал ему власть над всем? Почему же? Господь, Ты настолько возлюбил нас. Настолько Ты возлюбил человека. И поныне, Господь, Ты продолжаешь любить нас. Поныне, Господь Бог, Ты продолжаешь любить человека. Невзирая на то, что человек ослушался Тебя. Он пошел согрешил, но по Твоей великой любви, Господь, Ты послал Сына. По Своей великой любви Ты послал Иисуса Христа. Господь, Ты послал Иисуса Христа. Это Твоя любовь. Это любовь Твоя, которая была проявлена. Это любовь Твоя, Господь, которая была доказана. Ты послал Иисуса, ибо возмездие за грех смерть, Господь. Но Ты сказал, я не хочу смерть человека. Ты сказал, я посылаю Сына Моего. Он станет этой жертвой. Он станет этим акцием, который примет на себя поругание, грех, проклятие, который принят на себя участь, которая была наша. И Иисус Христос, Сын Божий, который от начала был, Он стал плотью. Он обитал среди людей. Он согласился взять на себя этот грех. И добровольно пошел на крест. Умер, заплатив тем самым цену. И Духом Святым был воскрешен из мертвых. И Он воссел одесную Отца. И тем самым Он сделал нас праведными пред Тобой, Господь. Он вернул нам праведность. И мы снова стали праведными пред Тобою. И мы снова вернулись в правильной позиции, в правильное положение пред Тобою, Господь. Как если ни в чем не бывало, как если ничего никогда не происходило, Господь. Ты смотришь теперь на человека, Ты говоришь, я люблю Тебя. Ты принял нас,
Господь Бог, помоги нам в нашем сознании, помоги нам сегодня, помоги каждому из нас теперь ходить в этом осознании, теперь ходить в этой позиции, в этой новой позиции, которую мы имеем во Христе Иисусе. Мы дети Бога, мы дети Божьи. Помоги, Господь, дорожить, помоги ценить, помоги, Боже, не попирать жертву Христа. Помоги, Господь, не ставить ни во что эту жертву. Помоги ценить. Как мы можем ценить? Когда мы поступаем согласно тем, что Он нам дал. Спасение, вечность, победу, мир, радость. Помоги нам, Боже, жить с таким расположением сердца, что мы дети Божьи, что проклятие — это не наша участь, что Господь Бог, нищета — это для нас, болезнь — это для нас, Господь, что проклятие уже было осуждено, Господь. Иисус стал проклятием уже вместо нас. Христос уже стал проклятием вместо нас. В Его ранах, Господь, Он претерпел все, что можно было и нужно было претерпеть. Он страдал, Господь Бог, и Он не отрекся. Он пошел до конца. Помоги каждому из нас. Помоги нам, Господи Божий, жить с этим осознанием, что цена заплачена, что мы избавились, что сеть расторгнута, что мы свободны. Помоги ходить в этой свободе. Помоги радоваться этой свободе. Помоги поступать согласно нашему новому положению во Христе Иисусе. Господь, благодарим Тебя. Мы благодарим на самом деле, что общение, отношения с Тобой восстановлены. О, мы благодарим Римбо-Секереборолос. Мы благодарим Тебя, Господь. Мы благодарим Тебя. Аллилуйя. О, Господь наш, спасибо Тебе. Просто наполняй нас сегодня. Я прошу, Святой Дух, наполняй каждого. Я прошу, Дух Святой, просто сейчас коснись каждым из нас. Пусть Твоя любовь, просто она сейчас течет в наши сердца. Пусть Твоя любовь, она исцеляет нас, Господь. Если где-то есть какие-то боли, пусть прямо сейчас любовь Твоя, пусть Твое помазание, пусть Твоя сила, исцеляющая сила, она прямо сейчас исцеляет наши сердца. Пусть исцеление происходит, пусть обновление приходит. Господь Бог, если мы устали духовно, я молюсь об этом, Господь, потому что мы устаем, мы люди. Приходят моменты, Господь Божий, когда мы устаем. Но, Боже, мы хотим обновляться, и наше обновление – это в Тебе, Господь Иисус. Наше обновление – это в Тебе, Господь. Наше обновление – это в Тебе, Господи Божий. Мы хотим окунуться в эту воду. Мы хотим окунуться в эту воду. Мы хотим окунуться в эту реку, река Святого Духа. Мы хотим окунуться в этом течении помазания Твоего. Мы хотим окунуться туда для обновления. О, Бог, обновли нас. Обновляй каждого, обновляй нас, обновляй нас. Обновляй нашу жизнь. Обновляй нашу духовную жизнь. Обновляй нас, Господь, обновляй. Твое обновление, о, Дух Святой, для церкви. Твое обновление для церкви Твоей, Твое обновление, Господи Боже. Мы поднимаем руки к небесам, мы поднимаем руки к Тебе, и мы смотрим на подаваемую благодать. Мы смотрим на благодать, которая обновляет нас. Мы смотрим на помощь, которая приходит с неба. О, мы поднимаем взор к небесам. Наш взор направлен к Тебе. Господь Бог, укрепляй нас, укрепляй свою церковь, укрепляй каждого из нас.
укрепляй моих братьев, моих сестер, укрепляй нашу молодежь, укрепляй наши подростки, укрепляй наших детей, укрепляй каждого из нас, Боже, укрепляй церковь в целом. Мы нуждаемся в этом укреплении. Мы нуждаемся в укреплении. Господь, Твое укрепление, Твое укрепление, Твое укрепление, Твое укрепление. Укрепляй нас, Бог, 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 мы жаждем. О, мы жаждем Тебя, Господь. О, мы жаждем Тебя. Дух Святой, Дух Святой, наполняй церковь, наполняй церковь, наполняй церковь, наполняй нас. Господь, наполняй нас, наполняй. Римосея, о, Господь, укрепление. Сила свыше для укрепления. Кто ослаб, пусть будет сильным. Кто болен, пусть будет исцелен. Кто упал, Господь, пусть поднимется. Во имя Иисуса Христа. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Кто стоит, Господь Бог, дай ему благодать, чтобы не упасть. Аллилуйя, Господь Бог, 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 мы благодарим Тебя. О, Рамосетередея, я молюсь о силе Твоем, об обновлении. Пусть сила Божья приходит, пусть сила Божья, сила Божья, сила Божья, сила Божья, сила Божья, сила Божья, сила, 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 укрепление, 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 укрепление. О, Бог мой, Бог мой, Бог мой, Бог мой, укрепляй свой народ, укрепляй свой народ, укрепляй свой народ, укрепляй, укрепляй, Боже, Ремосондорелея. О, укрепление, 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 укрепление. Кендерамосоя, пусть бесовская атака, всякая атака демонов и бесов, который как плита висит над нами, Господь, всякое давление демоническое, мы разрушаем во имя Иисуса. Мы разрушаем всякое давление, всякое демоническое, всякое, эти силы тьмы, эти силы зла, которые на нас навеивают, которые давят, которые желают нам, нас напугать. Мы идем против вас во имя Иисуса Христа. Мы говорим, мы свободнее. Мы говорим, во Христе мы победители. Мы говорим, мы радостные. Во Христе мы имеем обновление, мы имеем силы. Мы черпаем силу Бога. Мы черпаем силу Бога. Мы черпаем силу Бога. Мы черпаем силу в Слове. Мы черпаем силу в крови Иисуса. Мы черпаем силу через кровь. Мы черпаем силу через кровь Иисуса Христа. О, мы черпаем силу. Мы черпаем силу. Мы черпаем силу Бога. Мы черпаем силу. Мы черпаем силу Бога. О, мы черпаем силу. О, мы черпаем силу. Наша сила в Боге. Наша сила. Пусть слабый скажет, я силен. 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 Я силен в Боге. Я силен в Иисусе Христе. О, Боже. Боже, мы благодарим Тебя. Спасибо Тебе, Господь. Спасибо. О, за то, что Ты обновляешь нас. Господь, Ты обновляешь наши силы. Ты обновляешь наши силы. Ты обновляешь нас. Господь Бог. И мы понимаем прямо сейчас, мы еще больше и больше осознаем, что дьявол лжец, он лжец, он желает обмануть нас, он желает на нас повесить чувство вины, он желает нас повесить чувство, что Бог нас не любит. Мы знаем, что Бог любит нас, мы знаем, что Христос любит нас, мы знаем, что Дух Святой с нами, мы знаем, что Бог любит нас, аллилуйя. Я знаю, что жив мой Искупитель, жив, мой Искупитель жив, Твой Искупитель жив, Христос жив, аллилуйя. О, жив мой Искупитель. Спасибо Тебе, Господи Боже. Мы так благодарим Тебя. Господи. Господи. Мы благодарим Тебя.
Мы возводим, Господи Божий, очи горам. Мы поднимаем взор к небесам. И мы смотрим на безначального. Мы смотрим на сущего от начала. Мы поднимаем взор к небесам. И мы смотрим на нашего Господа. Мы смотрим на свет нового дня. Мы смотрим на веткими днями. Мы смотрим на Элоима. О, Егова! Мы смотрим на Тебя, Егова. Мы смотрим на Тебя, Егова, наш Бог. Мы смотрим на Тебя, сущий от начала. Наполняй нас собою. Наполняй нас собою, о, Рабусея. Аллилуйя, Господь, спасибо Тебе. Ты сущий от начала. Ты сущий от начала. Благодарим Тебя. Наши глаза смотрят на Тебя. Ибо наша помощь от Тебя. Наши источники в Тебе. Наша сила в Тебе. Наша радость в Тебе. В Тебе, Господь, мы укрываемся. И как лань бежит к потокам воды живой, как и мы, Господь, бежим к Тебе. Как лань стремится укрыться там. Как лань желает пойти туда напиться и укрыться. Господи, как и мы, Господь, как и мы бежим к Тебе. Как и мы бежим к Тебе, Господи. О, мы так нуждаемся в Тебе. Как лань желает, так и мы жаждем Тебя. Господь, мы жаждем Тебя. Мы хотим напиться этой воды. Мы хотим напиться, мы хотим бежать к Тебе. Как Ты провозгласил в день великого праздника. Кто жаждет, пусть приходит ко мне и пьет. Кто жаждет, пусть приходит. Кто жаждет, я молюсь о жажде в Твоем народе. Я молюсь о жажде в церкви Твоей. Я молюсь о жажде, Господь, среди верующих. Я молюсь о жажде среди нас. Я молюсь о жажде в моей жизни, Господь. Чтобы жажда по Богу. Чтобы жажда по Богу. Жажда, Господь, по слышанию слова. Жажда по слову. Жажда по общению с Тобою, Господь. Жажда, Господь. Ты сказал, жаждущие пусть приходят. Ты не ставишь ограничения. Господь, помоги нам не быть как теми, которые ведут себя словно они уже настолько заполнены, что им ничего не надо. Ибо Ты сказал, блаженные нищие духом. Те, которые осознают, что с постоянством им нужен Бог. Те, которые осознают, что им Бог нужен. Те, которые понимают, что они не могут представить свою жизнь без Тебя. Которые осознают, Господи, если не Ты, то кто? Если не к Тебе, то к кому? Если не с Тобой, то не с кем, то с кем, Господи Божий? Господь, о Боже, мы стоим перед Тобой. Просто наполняй свой дом, наполняй свою церковь. Наполняй нас, Дух Святой, Робошинда, Рабасеки, Ребедея. О, Дух Святой, наполняй. В день Пятидесятницы, Господь Божий, все ученики, они были единодушно вместе. И они молились, Господь. И они молились, как внезапно сделался шум. Дух Святой. Они молились.
Они не знали, что будет через секунду, через 2 часа, через час. Но они молились. Как внезапно Господь пусть в твоей церкви таких внезапностей будет больше, больше и больше. Когда внезапно, Господь, ты посещаешь нас. Когда внезапно ты начнешь просто говорить с нами, независимо где мы находимся. Когда внезапно мы просто переживаем твою руку. Когда внезапно мы просто ощущаем, как ты обнимаешь нас. Когда внезапно мы ощущаем, как ты, Бог, обнимаешь нас. О, мы благодарим Тебя. Спасибо Тебе, Господь. Поклоняемся Твоему имени. Аллилуйя. Благодарим Тебя, Господь. Боже, Твое благословение прибудет на наших детей. Господь, накануне этих праздников, когда духовный мир очень реагирует, Господь, накануне, Господь, когда все это идет вокруг этого праздника, этого мероприятия Хэллоуина, Господь, мы как Церковь Божья, мы поднимаем молитву пред Тобою. Мы поднимаем особенную молитву за наших детей. Мы поднимаем особенную молитву за нас самих. Мы поднимаем особенную молитву за нашу жизнь, за жизнь наших детей. Мы призываем Твою охрану. Мы призываем Твою безопасность. Мы призываем Твою ограду. Мы призываем, Господь, чтобы Твое святое помазание, оно было вокруг наших детей на всяком месте. Мы призываем силу Твою, защищающую и оберегающую нас. Господи Божий, чтобы никакое, Господь, никакие силы зла не смогли, Боже, иметь, Господи, не иметь никакого доступа к нашим детям, к нам самим. Мы разрушаем план сатаны, который выдает это за какой-то просто за посмешки. Но за этим, Господь Божий, скрывается его злые намерения, его злые цели. Господь, приобщить для того, чтобы потом погубить и разрушить. Мы говорим нет этому празднику. Мы говорим нет для наших детей. Мы говорим нет во имя Иисуса Христа. Мы призываем кровь Христа на наших детей. Мы говорим кровь Иисуса на наших детей. Мы призываем драгоценную кровь Иисуса Христа. И мы покрываем наших детей Твоей кровью. Мы покрываем наши дома Твоей кровью. Мы покрываем церковь Твоей кровью. И мы провозглашаем кровь Христа на нас. Кровь Христа на нас. Кровь Христа на детей, на молодежи, на подростки. Кровь Христа на наши семьи. Кровь Иисуса Христа. Господи, потому что в это время духовный мир очень открыт. Духовный мир, бесы и демоны, они очень сейчас просто они очень активизировались. Но, Господь, мы просим, чтобы кровь Иисуса Христа была на нас. И мы знаем, что никакой демон, никакой бес не сможет пройти там, где есть кровь Иисуса. И смерть не пройдет там, где кровь Иисуса. Проклятия не придут. Эти заклинания не пройдут. Эти магические штучки, которые делаются, они не пройдут. Потому что мы знаем, что никогда дьявол просто так не делает ничего. Цель приобщить намного больше. Но мы стоим и мы ходатайствуем. Мы говорим, да не будет этого во имя Иисуса Христа. Пусть победа Иисуса будет в нашей жизни. Дай нашим детям смелость ходить во свете. Дай им смелость, Божья, не думать о себе, как если они какие-то ненормальные, все празднуют, и они не празднуют. Нет, Господь, дай им, Господь Божий, Духом Святым осознание того, что они избранные, что в них что-то есть божественное, которое они не хотят променять на эту лжи дьявола. Господь Бог,
благословляем наших детей. Да будет у них хорошая самооценка. Да не будут они, Господь, посмешищи в классах. Да им стоят на этих позициях. Да и также нам, самим взрослым, стоят, Господь, за истину. Благодарим и славим Тебя. Господь, мы поклоняемся Тебе. Мы благословляем сегодня наших детей на этом месте. Каждого. Те, которые здесь, и те, которые отсутствуют. Мы просим, Господь, Твое благословение. Господь Божий, мы также ходатайствуем за наших братьев и сестер, которые, возможно, болеют, которые, Боже, имеют какие-то атаки на их здоровье, на их жизнь, которые имеют атаки, Господь, на их здоровье, на их также духовное здоровье, которые атакованы дьяволом. Мы прямо сейчас, Боже, говорим исцеление. И мы также, Боже, поднимаем, Боже, нашу сестру Татьяну, Господь. Мы также ходатайствуем за нее. И мы провозглашаем Твое исцеление, Твою жизнь, Твою победу во имя Иисуса Христа. Мы провозглашаем победу Господа в ее жизни, в ее организме. И мы говорим: жизнь Божья. Господь, каждый, кто болеет, каждый, который имеет немощь, каждый, кто атакован дьяволом, каждый, который в депрессии, мы молимся, Господь, чтобы было исцеление Твое во имя Иисуса Христа. Отец, мы возвеличиваем имя Твое. Мы возвеличиваем Тебя, благий Бог. Спасибо Тебе, Господь, Твое присутствие. Аллилуйя. Спасибо Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. Аллилуйя. Иисус, мы благодарим Тебя, Господь, за Твое присутствие, Господь. Спасибо, Боже. Ты ждешь, Господь, когда мы придем к Тебе, Отец, и обратимся к Тебе, как к любящему Отцу, Господь. Ты дал нам то, что однажды потерял Адам, Господь. Эти отношения с Тобой. Ты ждешь, Отец. Ты ждешь, когда приду я к Тебе, такой, как есть. Ты ждешь, когда приду я к Тебе, такой, как есть. Ты ждешь, Иисус. Ты ждешь, когда приду я к Тебе, такой, как есть. Ты ждешь, когда приду я к Тебе, он такой. Печать Твоей любви в сердце моем навеки, навсегда. Как велика Твоя любовь, ревность, как летящая стрела. Ничто не в силах угасить любовь. Ты ждешь, когда приду я к Тебе, о такой, о Иисус, Ты ждешь. Печать Твоей любви в сердце моем навеки, навсегда. Как велика, Отец, Твоя любовь.
Пронеслась, как летящая стрела, ничто не в силах, говорите с верой, угасить любовь. Отец, приди огнем, приди огнем Твоим, Господь, сожги мой грех, омой меня. Приди огнем своим, Господь, и будем вместе, ты и я. Приди огнем своим, сожги мой грех, Иисус, омой меня, Отец, меня. Приди огнем своим, Господь, и будем вместе, ты и я. Ты и я. О, только ты и я, Иисус. Больше не хочу говорить я и в святой тишине лишь смотреть на тебя хочу, только петь тебе. Больше не хочу говорить я и в святой тишине лишь смотреть на тебя хочу, только петь тебе. Больше не хочу говорить я и в святой тишине лишь смотреть на тебя хочу, только петь тебе. Больше не хочу говорить я и в святой тишине лишь смотреть на тебя хочу. только петь тебе. Больше не хочу говорить я, лишь смотреть на тебя хочу, только петь тебе. Больше не хочу говорить я, лишь смотреть на тебя хочу, только петь. Приди огнем, приди огнем, Господь, сожги мой грех, омой меня. Приди огнем своим, Господь, и будем вместе, ты и я. Приди огнем своим, Господь, сожги мой грех, омой меня. Приди огнем своим, Господь, и будем вместе, ты и я. Ты ждешь, когда приду я к тебе, такой, как есть. О, Иисус, ты ждешь, когда приду я к тебе, такой, как есть. О, Иисус, спасибо тебе, ты ждешь, Господь. Благодарим Тебя, Господь Бог, прославляем Твое имя. Nous te remercions, Seigneur, nous adorons ton nom. Прославляем Тебя, святый Бог. Nous t'adorons, un Dieu saint. Прославляем Тебя, Царь царей. Nous t'adorons, le roi des rois.
Да, Господь. Oui, Seigneur. Пусть бушует шторм, Господь. Et qu'il y ait des vents, des Пусть tempêtes. гром гремит, Господь Бог. Qu'il y ait des éclats. Но я знаю, Mais je sais что мой Бог со que мной. mon Dieu est avec moi. Я знаю, Je sais что мой Бог со мной. que mon Dieu est avec Поэтому moi. не убоюсь Voilà pourquoi je n'aurai pas peur ничего. de rien. Не даже стрелы, которые летят, Господь, среди ночи. Même les flèches qui s'envolent vers moi vers la nuit. Я не убоюсь. Je n'ai pas peur. Ибо ты со Et мной. parce que tu es avec Ибо moi. ты со C'est мной. parce que tu es Мы avec не moi. боимся, Господь. Nous ne craignons pas Мы Seigneur. не боимся. Nous ne craignons Ибо pas. ты с нами. Parce que tu es avec nous. Твое имя Эммануэль. Ton nom est Emmanuel. Значит, Бог с нами. Veut dire que Dieu est avec nous. Бог ты по-настоящему с нами. Dieu, en vérité, jusqu'à présent, tu es avec nous. Благодарим Тебя Nous te и remercions. величаем Твое Et имя. nous élèvons. ton nom. Аллилуйя. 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 Alléluia. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Дайте Богу большую славу. Аллилуйя. Pour le Seigneur, donne-lui. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire Дайте à Dieu. Богу большую славу за прославление. Большое вам спасибо, Remercie молодежь. le groupe d'adoration. Пусть Бог вас благословит еще Que le больше и Seigneur vous больше. bénisse encore. Аминь. Аминь. Amen, amen. Пожалуйста, присаживайтесь, пусть Бог нас всех да благословит. Спасибо. Рад вас приветствовать Je suis всех. très content de vous saluer. А прежде чем начинать, хочу взять маленькое объявление. Avant de commencer, j'aimerais faire une petite annonce. Об этом уже говорилось в прошлое собрание. On en a parlé déjà le culte passé. И я хочу просто, не знаю, если эта фотография есть, можно поставить, если нет, я не знаю, я просто не предупредил. У нас будет служение через воскресенье, у нас будет гость. Après le dimanche en 8, nous allons avoir une invitée. У нас это будет семинар суббота и воскресенье. Nous allons avoir le séminaire le samedi et le dimanche. В субботу это будет с 6 до 8 до пол-9 так. Le samedi, ça sera de 18h jusqu'à 8h30. И воскресенье это будет с 11. Et dimanche, ça sera à partir de 11h. Я просто как бы вдохновляю, побуждаю всех нас по максимуму принять участие. J'encourage chacun d'entre nous à venir participer au maximum. У нас будет гость, это пастор Марлен Билодо Nous allons avoir une invitée, c'est le pasteur Marlène Bilodeau. из Квебека. Она уже у нас служила, уже не раз служила у нас здесь. De la ville de Québec, elle a déjà servi dans notre église à plus d'une fois. Очень такой сильный служитель Божий. Et c'est une servante de Dieu très forte. И на самом деле я побуждаю всех нас, En réalité, j'encourage chacun d'entre nous чтобы вы могли, или же мы могли планировать, que nous puissions planifier nos agendas чтобы и в субботу вечером мы могли быть, и в воскресенье также мы могли быть. pour que nous puissions être là et le samedi dans la soirée et le dimanche. Мы должны понимать одно, почему иногда мы приглашаем гостей так. Nous devrons comprendre pourquoi parfois nous invitons les invités. Дело в том, что у каждого человека, у каждого служителя есть благодать, которую Бог дал ему. Le problème est que chaque serviteur a la grâce que le Seigneur lui a accordée. Нет ни у кого всей полноты благодати, кроме Иисуса Христа, конечно. Personne n'a la complicité de la grâce à part Jésus-Christ. Поэтому я могу служить. Voilà pourquoi je peux servir. Есть какая-то благодать, которую Бог дал мне для того, чтобы я мог служить и благословлять церковь. Et j'ai une grâce que le Seigneur m'a accordée, que je peux servir, que je peux bénir l'église. Я являюсь пастором церкви. Je suis le pasteur de l'église. Но это не означает, что у меня все благодати есть. Ça ne veut pas dire que j'ai toutes les grâces. Я имею ответственность перед Богом за церковь. J'ai la responsabilité devant Dieu pour l'église. Но в церкви также Mais à l'église également, есть служители, которые имеют определенную благодать, il y a des serviteurs qui ont une certaine grâce, которые также могут обогатить церковь, qui peuvent également enrichir могут l'église, служить церковь. qui peuvent également servir l'église. Также есть другие служители, De la même façon, il y a d'autres serviteurs которых мы приглашаем que nous invitons для того, чтобы, будучи или же служившие у нас, они могли также поделиться с нами той благодатью, которую Бог дал им. et que ces serviteurs, quand ils viennent nous servir, qu'ils puissent partager avec nous la grâce que le Seigneur leur a accordée. Аминь. Аминь. Поэтому таким образом тело Христа растет и укрепляется. De cette façon, le corps de Christ
se développe et se renferme. Nikto ni mtu so on si imet si pal natu yemu nikto ne nujen tako but ne Il mojet. n'y a personne qui peut dire qu'il a tout, il n'a besoin de personne. Toch na ne ya pakani meri tak ni C'est skasho. pas moi, je ne le dirai jamais. Никогда. Потому что Jamais. нужно признавать дары, которые есть в других служителях. Parce qu'il faut reconnaître les dons qui sont dans d'autres serviteurs. Ответственность церкви это одно, это другое. La responsabilité d'une église, c'est une chose. Ну, дары, как могут поделиться, укреплять, это каждому Бог дает. Les dons, comment les partager, comment renfermer, c'est Dieu qui donne à chacun. И у пастора Марлена есть особое такое, как бы такое направление, которое Бог дает, она очень сильно учит, и также в ее служении есть такое пророческое направление. Et dans le pasteur Marlène Bilodeau, il y a une onction de grâce dans son ministère qui va du côté prophétique. Поэтому просто имей ожидание, что Бог будет говорить тебе. Я тоже имею ожидание, как и ты, что Бог мне тоже будет говорить. Voilà pourquoi tu dois avoir une attente que le Seigneur va te parler. Moi également, j'ai cette attente que le Seigneur va me parler. Амин. Amen. И мы понимаем также, что мы с вами живем в такое время, где, конечно, флайеры, они очень эффективны. Et nous comprenons avec vous que nous vivons dans un temps où les flyers sont très effectifs. То, что мы раздаем материал, ну, раздаточный материал, который мы иногда можем иметь. Le matériel de publicité que nous avions, que nous pouvons donner à d'autres Есть. personnes. Если у вас будет побуждение от Бога, наверное, нужно, Pour le moment пожалуйста, donné, поделитесь. nous en avons sur notre page Facebook. Vous pouvez le prendre. Si vous avez cette possibilité et vous sentez que ce besoin, vous pouvez partager avec vos amis. Как-то мне, как в моем понимании, немножко странно, что как верующие мы не можем поделиться такими мероприятиями. Я всегда удивляюсь. Я понимаю, допустим, если твоя страница, она бизнес-страница, да, есть люди, которые, допустим, он бизнес занимается, его страница, она более как бы деловая страница, да, понятно. Но если она такая простая страница, ну почему бы не поделиться? Пригласить кого-то. Je suis un peu étonné de voir que souvent, si ta page Facebook sur une page d'affaires, je peux comprendre, tu ne peux pas partager ce genre de message. Mais si c'est une page personnelle, je suis étonné de voir qu'on n'arrive pas à partager ce genre d'annonce. Ну, верю, что как-то Бог поможет нам всем. Je crois que le Seigneur va nous aider, nous tous. И мы будем меняться, мы будем как-то делиться этими. Nous allons changer et nous allons partager cela. Окей, поэтому, пожалуйста, примите внимание, это будет суббота 8, да? 8 и 9, пожалуйста, да. 8. Voilà pourquoi prenez ça en attention. 9 и 10, извините, пожалуйста. Ça sera le samedi, le 9 et le dimanche, le 10 novembre. В субботу это будет с 6 до пол-9. Samedi, ça sera de 18h jusqu'à 8h30 le soir. И воскресенье с 11. Et le dimanche, ça sera à partir de 11h. Amen. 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 Слава Богу. Gloire à Dieu. Буду делиться словом с вами. Je vais partager la parole avec vous. Но прежде всего хочу сказать большое спасибо. Я видел, смотрел проповедь, которая была в воскресенье. Avant cela, j'aimerais dire un grand merci. J'ai regardé la prédication qui était le dimanche passé. Очень хорошее слово, я слышал. C'est une bonne parole. J'ai écouté cette parole. И я на самом деле побуждаю каждому из нас. Я знаю, знаете, это простые вещи, да, я хочу немножко поделиться. Ce sont des choses simples. J'aimerais quand même partager avec vous. Это правильно питаться везде. C'est une bonne chose de se nourrir partout. Но важно питаться пищей из своего дома. C'est très important de se nourrir de la nourriture de votre maison. Потому что если будет болезнь, Parce que s'il va y avoir une maladie, пища, которую вы питаетесь от телевизора, тот человек не будет реагировать на эту пищу, он не знает вас, он не будет реагировать на эту пищу. Когда ты питаешься пищей из своего дома, если что, мама уже знает организм своего ребенка, она скажет, тебе живот болит, прими это, сделай то. То есть в доме, когда я говорю дома, это церковь, имеется в виду. et quand vous prenez de la nourriture spirituelle à la télévision, si jamais il y a une maladie,
le prédicateur ne pourrait pas faire quelque chose. Alors que si vous prenez la nourriture de la maison, maman connaît votre organisme. Si jamais il y a quelque chose, il peut vous dire prenez cette nourriture, mais ne prenez pas cette nourriture. Mudoshin panimat очень правильно. Nous devons très bien comprendre. Это не что-то как контроль, да, чтобы как нельзя. Смотрите, пожалуйста, ну важно, основная пища, не может быть пища от соседа, быть не может. Ce n'est pas le contrôle, mais vous devez comprendre que la nourriture principale ne doit pas être de votre voisin. Это пища, которая дома. C'est le plat, la nourriture à la Ты можешь ко maison. мне прийти в гости, Tu peux venir chez moi покормим visiter. тебе чем-то хорошим. On peut te nourrir quelque chose de bon. Но есть дома у тебя. Mais tu as une maison à toi. Также духовно. C'est la même chose le côté spirituel. Есть Слово Божье, это пища. La parole de Dieu, c'est la nourriture. И поэтому, когда мы питаемся, Voilà pourquoi quand on se nourrit, мы питаемся, должен быть основная пища. Остальные это витамины, бери там, все в порядке. Я не говорю, что нельзя, все в порядке, но основная пища должна быть у тебя. quand nous nous nourrissons, il y a une nourriture principale. Tu peux prendre des vitamines à gauche, à droite, je ne refuse pas. Mais Пропустил собрание si tu n'étais pas occulte, на Ютубе, есть канал, там наш канал на Ютубе. nous le mettons sur notre canal sur YouTube. Заходи, посмотри. Rentre, regarde. Какое-то слово ты услышал, что-то не очень понял и поняла. Опять возвращайся, слушай еще раз. Une parole tu as entendue, tu n'as pas trop compris. Tu peux encore revenir et écouter encore une fois de plus. Аминь. Это важно. C'est très important. Поэтому я лично никакое собрание церкви не пропускаю. Даже когда меня нет, я эту обязательно слушаю. Voilà pourquoi personnellement, je ne manque jamais le culte. Même si je ne suis pas là, je vais regarder et je ne vais pas manquer ce qui a été prêché. Даже когда я проповедую, я потом еще возвращаюсь домой. Même quand moi je prêche, quand je repars à la maison, Минимум свои проповеди слушаю 2-3 раза. Минимум еще свои проповеди. mes prédications, je les écoute minimum 2 ou 3 fois. Amen. Поэтому, дорогая церковь, Voilà pourquoi, chère Église, пожалуйста, кушайте то, что вам дают. Это хорошо, это неплохая пища. je vous en prie, nourrissez de ce qu'on vous donne. Ce n'est pas une mauvaise nourriture, c'est une bonne nourriture. Я уважаю других проповедников. Je respecte d'autres Я prédicateurs. сам тоже слушаю других проповедников. Moi Тоже. aussi, j'écoute d'autres prédicateurs. Но основной пища это моя пища, которая здесь. Mais la nourriture, le plat principal, c'est la nourriture qui est servie dans mon église. Амин. Amen. Хорошо, это, повторяю, это не закон Перси Медианши. Вот пастор там сказал, он нас прямо заставляет. Это, как сказать, это... Я думаю, что даже любой родитель, как у вас есть дети, есть, это нормально. То есть, все равно как-то такие разговоры, это нормально, имеет место. И тут такого ничего нет. Je répète, il n'y a rien de mauvais. Ce n'est pas une loi que le pasteur me dit seulement d'écouter ce qui est à la maison. Non. Vous êtes les parents. Certainement, ce n'est pas mauvais que les parents puissent avoir ce genre de conversation avec les enfants. Амен. Amen. Итак, Et voilà. поделюсь с вами немножко такое слово, которое у меня есть. Оно маленькое будет, я укорочу его насколько возможно, но название... Je vais partager la parole avec vous. Je vais essayer un peu de la résumer au minimum que je peux. Le thème, Сегодняшняя тема, так я назвал, спасение-Божье желание. le thème d'aujourd'hui, c'est le salut tiré la volonté de Dieu. Спасение-Божье желание. Le salut tiré la volonté de Dieu. Мы с вами, когда мы вникаем в Библию, Et quand nous rentrons avec vous dans la Bible, и мы можем увидеть, nous pouvons что voir у Бога есть много желаний. que Dieu a beaucoup de désirs. У Него много желаний. Il a beaucoup de désirs, beaucoup de... Потому что я сначала даже эту тему хотел назвать «Чего хочет Бог?». Avant, j'allais donner le titre « Qu'est-ce que veut Dieu ?» Но это было бы слишком очень мутно. Ça devait être un peu trop flou là. Хотя, Bien если que- взять согласно Библии, Si on prend par rapport à la parole de есть Dieu, конкретный ответ на это. il y a une réponse à cela. Потому что Библия говорит нам, Parce que la Bible nous déclare что Бог хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины. Dieu veut que les hommes soient sauvés et qu'ils parviennent à la connaissance de la vérité. Это 2 Тимофея, 4 глава. C'est le 1er Timothée 2, le verset 4. Это 1 Тимофея, Le premier livre de Timothée, он говорит, il dit, написано, что мы совершали молитву, благодарение, прощение за всех людей, там, за начальство и так далее,
потому что это хорошо и угодно Спасителю, нашему Богу, который хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины. Il dit qu'il veut que nous prions pour tout le monde et que Dieu veut que tous les hommes soient sauvés et parviennent à la connaissance de sa vérité. Итак, мы можем увидеть здесь, это 1 Тимофея 2, 4. Nous pouvons voir ici le premier livre de Timothée, le chapitre 2, le verset 4. То есть это желание Бога. C'est la volonté de Dieu. И в этом желании написано, Бог хочет, чтобы все люди спаслись. Il est écrit dans cette volonté que Dieu veut que tous les hommes soient sauvés. Это и есть благая весть. Et ça, c'est la bonne nouvelle. Спасение всех людей. Le salut de tous les hommes. Но с другой стороны, если Бог хочет, чтобы все люди спаслись, то есть провели вечность на небесах, Si Dieu veut que tous les hommes soient sauvés, qu'ils passent l'éternité au ciel, мы можем видеть, что некоторые стихи из Библии говорят нам о том, что не все туда попадут. et nous pouvons voir certains versets de la Bible qui nous montrent que ce n'est pas tout le monde qui ira au ciel. Потому что, допустим, если мы с вами откроем Матфея, Par exemple, si nous avec vous le livre de Matthieu, l'évangile de Матфея Matthieu, 7 глава, le chapitre 7, стих 13 и 14, le verset 13 et 14, написано: «Входите тесными вратами, потому что широки врата и пространен путь, ведущий на погибель, и многие идут ими, потому что тесны врата и узок путь, ведущий в жизнь, и немногие находят». L'évangile de Matthieu, le chapitre 7, le verset 13 et 14. Entrez par la porte étroite, car large est la porte et spacieuse la voie qui conduit à la perdition. Et nombreux sont ceux qui y passent. Car étroite est la porte et resserrée la voie qui conduit à la vie. Et il n'en est pas peu qui la trouvent. Итак, то есть, другими словами, Бог хочет, чтобы все спаслись, En d'autres mots, Dieu veut que tous les hommes soient sauvés. но мы видим также некоторые стихи из Библии, которые показывают нам, что не все Et выходят. nous voyons certains versets de la Bible qui disent que ce n'est pas tout le monde qui peut être sauvé. Книга Откровения, Le livre de la Révélation, глава 20, стих 15 написано: le verset 20, le chapitre 15, il est écrit: «И кто не был записан в книге жизни, тот был брошен в озеро огненное». Quiconque ne fut pas trouvé inscrit dans le livre de la vie fut jeté dans l'étang de feu. Аминь. Amen. Итак, Иисус говорил однажды ученикам, Un jour, Jésus a dit à ses disciples: что радуйтесь не тому, что бесы и демоны, они повинуются вами. Vous devez être content, ce n'est pas parce que les démons et le diable est sous votre autorité. Но радуйтесь тому, что ваши имена в книге жизни. Vous devez être dans la joie parce que votre nom est écrit dans le livre de la vie. В Откровении здесь написано, что не все имена будут в книге жизни. Dans la Révélation, il est écrit: ce n'est pas tous les noms qui seront inscrits dans le livre de la vie. То есть, чьи имена не будут там найдены, Ceux dont les noms ne seront pas trouvés dans ce livre, они будут брошены. ils seront jetés. Аминь. Amen. Итак, Et voilà. Бог хочет, чтобы все спаслись. Dieu veut que tous soient sauvés. Но мы видим, исходя из некоторых стихов, что не все спасутся. Et nous avons vu, partant de certains versets, ce n'est pas tout le monde qui sera sauvé. Теперь, кто спасется? Mais la question à se poser, qui sera maintenant sauvé? Я не знаю. Je ne sais pas. Только один Бог знает. Seulement Dieu connaît. Но наша цель, Mais notre objectif, наше поручение, которое мы имеем, l'appel que nous avons reçu de la part не de Dieu, вычислять, кто спасется, кто не спасется. ne pas souligner qui sera sauvé et qui ne sera pas sauvé. Это не наша задача узнавать, кто не будет спасен. Ce n'est pas notre mission de savoir qui ne sera pas sauvé. Наша задача Notre mission, – это делать то, что хочет Бог. c'est d'accomplir ce que veut le Seigneur. Бог хочет, чтобы все спаслись. Le Seigneur veut que tous soient sauvés. Поэтому наша задача – прилагать усилия в тому направлении, которое Бог хочет. Voilà pourquoi ce qui nous revient, c'est de faire tout, d'accomplir ce que le Seigneur veut. Аминь. Amen. Потому что Библия опять говорит нам в книге Тит, Voilà pourquoi la Bible déclare encore dans le livre de Tite, 2:11. le chapitre 2, le verset Написано, 11, что «Ибо явилась благодать Божья спасительная для всех человеков или для всех людей». il est écrit: car elle s'est manifestée la grâce de Dieu, source de salut pour tous les hommes. Итак, благодать Божья явилась, спасительная эта благодать для всех людей, снова для всех. Со стороны Бога спасение – это для всех людей.
Et la grâce s'est manifestée pour le salut de tout le monde. Du côté de Dieu, c'est le salut pour tous les hommes. Но с другая сторона, Mais de l'autre côté, это то, что зависит от человека. et c'est ce qui dépend de la personne. Что же говорит Библия дальше? Qu'est-ce que la Bible nous dit encore? Деяния апостолов, Quand nous regardons les 17 Actes des глава. Apôtres, le chapitre 17, Деяния 17, le chapitre 17, 26-28 стих. le verset 26 et le verset 27. Читаем. Je lis. Написано здесь. От одной крови Он, то есть Бог, произвел весь род человеческий для обитания по всему лицу земли, назначив предопределенные времена и пределы их обитания, дальше, дабы они, то есть люди, искали Бога, не ощутят ли Его и не найдут ли, хотя Он и недалеко от каждого из нас. L'Acte des Apôtres, le chapitre 17, le verset 26 et 27. D'un seul qui, homme, il a fait sortir tout le genre humain pour habiter sur toute la face de la terre, ayant fixé des époques prescrites et les frontières pour l'habitation des hommes, afin qu'ils, qui c'est les hommes, cherchent Dieu, si toutefois ils peuvent trouver en tentant, et vraiment il n'est pas loin de chacun de nous. Amen. Amen. Итак, Бог недалеко от каждого из нас. Et on peut voir que Dieu n'est pas loin de chacun d'entre nous. То есть Бог недалеко от каждого из нас. C'est-à-dire que Dieu n'est pas loin de chacun d'entre nous. И Он дал им Он дал определенное время, то есть как Бог поставил ограничения во времени и в пространстве. Le Seigneur a mis une limite dans le temps et dans l'espace. Чтобы вот в это время Qu'en ce temps, люди могли искать Его. les hommes puissent le rechercher. Чтобы люди могли найти Его. Que les gens puissent le trouver. И Он говорит сразу, что Он недалеко от каждого из них. Et il dit directement que je ne suis pas loin de chacun d'entre eux. Он недалеко от каждого из них. Il n'est pas loin de chacun d'entre eux. По-человечески, Comme humain, иногда нам кажется, parfois nous avons l'impression что этот человек, que cette personne, наверное, близок к Богу. certainement, est proche de Dieu. А этот, наверное, Et celui-là, par exemple, наверное, очень далеко. il est peut-être loin de Dieu. Это мы так судим. C'est nous qui jugeons de la sorte. Это нам так кажется. C'est nous qui avons cette impression. Но в глазах Бога Mais par rapport aux yeux de Dieu, каждого, chacun, кто еще не рожден свыше, celui qui n'est pas encore né de nouveau, он стоит недалеко. То есть для Бога это все равно Бог близок, Бог рядом. il n'est pas loin pour Dieu. Dieu est à côté, il n'est pas loin. Мы думаем, Et nous pensions. этот уже окаянный грешник. Et celui-là, c'est quelqu'un déjà qui est dans Он le не péché. покается. Et il ne va jamais se repentir. И на этого уже надежды нет. Il n'y a plus l'espoir sur celui-là. Но этот Mais celui-là, такой хороший, он c'est une такой bonne personne. миленький, хороший. il est bon. Наверное, он, наверное, скоро покается. Certainement, très bientôt, il va se Сколько раз repentir. я ошибался я по своей жизни. Combien de fois je me suis trompé dans ma vie? Люди, которые мы думали, что этот, наверное, точно не спасется, они спасались, а те, которые мы думали, что, вот спасется, до сих пор еще не спаслись. Les gens que nous pensons que ceux-là ne seront pas sauvés, ils se sont sauvés. Et ceux que nous pensons qu'ils étaient prêts à être sauvés, jusqu'à présent, ils ne sont pas sauvés. Это потому что мы думаем, как по-человечески, мы ставим, но Бог говорит, я близок к каждому. C'est parce que nous pensons humainement. Dieu dit, je suis proche de chacun d'entre eux. Amen. Amen. Ecclésiaste 7, 29. Le livre d'Ecclésiaste, le chapitre 7, le verset 29. Ecclésiaste 7, 29. Ecclésiaste, le chapitre 7, le verset 29. Итак, Et voilà. продолжаю говорить, после откроем место Писания, пусть будет открыто. Et je continue à parler que la parole de Dieu soit ouverte. Люди, Les gens, созданы Богом. ils sont créés par Dieu. Дьявол смог через грех увести людей. Le diable a pu, au travers du péché, les enlever de la volonté de Dieu. Но Бог говорит, я рядом. Mais Dieu déclare que je suis proche. И не начнут ли они искать меня? Est-ce qu'ils ne vont pas commencer à me rechercher? То есть
my уже видим снова желание Бога открыться. Бог не прячется, Он наоборот приходит, Он желает открыться людям. Nous voyons la volonté de Dieu de ne pas se renfermer, mais de s'ouvrir aux hommes. Но нужно, чтобы люди веровали, что Бог есть. Il est important que les gens croient que Dieu existe И что они начинали искать Его. et qu'ils commencent à le rechercher. Но мы не можем, и ты, и я, не можем никого заставить верить, что Бог есть. Nous ne pouvons pas forcer les gens de croire que Dieu existe. Мы не можем заставить ее верить. Nous ne pouvons pas forcer les gens à croire. Потому что на самом деле в каждом человеке Parce qu'en réalité, dans chaque homme, есть то место, которое для Бога. Это Божье место. il y a une place qui est réservée pour Dieu, c'est la place de Dieu. И ничто, никто, никакие удовольствия, ничто не сможет заполнить это место. Rien ne peut remplir cet endroit, que ce soit les désirs ou bien une personne. В истории о блудном сыне, Dans l'histoire du fils perdant, prodige, мы видим, что отец выходил, смотрел, не идет ли ребенок. nous voyons que le père qui sortait de temps en temps pour regarder est-ce que son fils ne revient pas à lui. Любовь Божья всегда ищет. L'amour de Dieu recherche toujours. Любовь Божья ищет L'amour de Dieu потерянных. recherche ceux qui sont perdus. И он рядом, Et il est à côté. он недалеко. Il n'est pas loin. И Экклесиаст написано здесь, Il est écrit ici dans le livre что d'Ecclésiaste Бог сотворил человека правым, que Dieu a fait les hommes droits. а люди пустились во многие помыслы. Mais ils l'ont cherché beaucoup de détours. То есть люди, они сами пустились во многих помыслы. Et les hommes eux-mêmes sont allés dans beaucoup de détours. Но Бог создал человека правым. Mais Dieu a fait les hommes droits. Но человек по собственному желанию, Mais les hommes, par rapport à leur désir, volonté, потому что когда мы говорим о вере, мы очень часто говорим о вере, верим Богу и так далее, но есть также вера, когда человек верит самому себе. et quand nous parlons de la foi, nous disons oui, on croit en Dieu, mais il y a une foi quand la personne croit en lui, on croit là. Quand Он просто имеет, он уверен, что он завтра, допустим, в магазин пойдет, он уверен, что завтра мне то получится. То есть есть какая-то вера все равно. il y a une foi que la personne en a, que demain j'irai au magasin, demain je vais aller là-bas, que ça va fonctionner. Il y a cette foi-là. И человек, Et l'homme, вот, опираясь на свою собственную веру, s'appuyant sur sa foi personnelle, отвергает Бога il rejette Dieu и, как сказать, выбирает свои пути, et choisit son chemin, ses détours, чтобы лучше познать жизнь, pour mieux connaître la vie, лучше, как сказать, устроиться, mieux s'intégrer, и он ставит Бога вне его жизни. et il met Dieu à l'écart de sa vie. Но Бог рядом. Mais Dieu est proche. Бог рядом. Dieu est proche. Даже когда человек отвергает его, Même quand l'homme le rejette, даже когда человек не хочет ничего с ним общего иметь, même quand la personne ne veut pas associer Dieu, Бог рядом. Dieu est proche. Бог рядом. Dieu est proche. Вот мы с вами должны прежде всего поменять свое мышление, понимать, что каждый человек, каждый, который мы встречаем, верующий, неверующий, если он неверующий, то Бог тоже рядом, Бог рядом с ним. Et nous devons comprendre et nous devons changer notre manière de penser que toute personne que nous rencontrons, qu'il soit chrétien ou pas chrétien, Dieu est toujours proche. Многого не нужно. On n'en a pas besoin de faire beaucoup de choses. Многого не нужно для покаяния этого человека. Только когда Бог касается его сердца, он кается, Бог всегда рядом. On n'a pas beaucoup de choses de cette personne, seulement quand Dieu touche cette personne, et cette personne peut donner sa vie au Seigneur parce que le Seigneur n'est pas loin. Но Бог всегда рядом. Mais Dieu est toujours proche. Амин. Amen. Итак, Et voilà. люди, мы пустились каждый на свою дорогу. Et les hommes, nous sommes partis dans chacun dans nos détours, Желаем иметь то, что и так с Богом Он нам даст это. ayant la volonté d'avoir ce que Dieu aurait nous donné. Мы хотим иметь то же самое, только без Бога, чтобы именно моя вера, чтобы мое собственное я сам достиг, я сам смог, я сам. Et nous voulons avoir tout cela sans Dieu pour dire que c'est moi qui ai fait, c'est ma foi, moi j'ai accompli. Бог в это время всегда рядом. Dieu, en ce temps, est toujours proche. Он рядом. Il est proche. Человек решает. La personne décide.
i попадает в различных ситуациях. Et il tombe, il rentre dans différentes situations. И похоже на Иону, они готовы бежать даже в какие-то упасть в какие-то проблемы, лишь бы не с Богом быть. C'est comme Yon allait courir juste à tomber dans des problèmes seulement de ne pas être avec Dieu. Jonas. Jonas, Они могут убежать. il peut courir. Ну, знаете, они очень часто они только усугубляют ситуацию. Souvent, il ne fait qu'empirer la situation. Но Бог рядом. Mais Dieu est proche. Аминь. Amen. Бог рядом. Dieu est proche. Стоит только покаяться. Et c'est seulement de se repentir. Настолько Бог рядом, что даже Иона в чреве у кита. Même à telle sorte que Dieu est tellement proche que même Jonas dans le ventre de la baleine, Бог рядом. Dieu est proche. На суше Бог рядом. Sur la terre, Dieu est proche. Когда он себе просил смерти, он там сидел там под этим кустом, и то Бог там был. Et quand il était sur la terre, il a demandé à ce qu'il puisse mourir. Dieu était proche. Бог рядом с каждым человеком. Dieu est proche de chaque homme, de chaque personne. Но нужны люди, On a besoin des gens, нужны делатели, on a besoin de ceux qui vont accomplir, которые смогут qui peuvent напомнить этим людям, rappeler à ces hommes что Бог продолжает тебя любить. que Dieu continue à t'aimer, Что Бог имеет план для твоей que жизни. Dieu a un plan pour ta vie, Что Бог любит тебя. que Dieu t'aime. Понятно, мы же, поймите одно, мы же не ожидаем реакции, такой человек скажет, как я ждал эту новость давно. Bien sûr, nous n'allons pas attendre de réaction que la personne dit, bien que j'attendais cette nouvelle depuis longtemps. Потому что по своей сущности человек хочет, он как бунтовщик, он бунтует против воли Бога. Parce que par la nature humaine, la personne va contre la volonté de Dieu. И не хочет ничего. Et il ne veut rien avoir. Но нужны люди, которые скажут. Mais on a besoin des gens qui diront, Библия приводит нам пример. la Bible nous donne un exemple, Я не буду много читать, я просто расскажу. Je vais Пример pas beaucoup из lire. женщина, l'exemple de la femme самарянка. samaritaine. Женщина-самарянка. La femme samaritaine. Прекрасная история. Une bonne histoire. Это Евангелие от Иоанна, 4 глава. C'est l'évangile de Jean, le chapitre 4. Мы немножко с вами эту историю уже знаем, Nous connaissons un tout petit peu cette histoire avec vous. потому что когда они начали беседовать со Христом, они встретились. Parce que quand elle a commencé à se parler avec le Christ et se sont rencontrés, То есть Иисус стоял около колодца, эта женщина пришла, чтобы черпать воду, et Jésus était à côté du puits et cette femme est venue pour puiser de l'eau. и завязался разговор. Et il y a eu une conversation qui a commencé. И в этом разговоре Et dans cette conversation, Иисус говорит ей, Jésus lui dit, иди, зови своего мужа. va, appelle ton mari. Но потом вскрывается, что у нее было уже 5 мужей. Après, il ressort de la conversation qu'elle avait déjà 5 maris. И тот, который сейчас также не муж. Et celui qui est avec elle maintenant n'est pas non plus son mari. Видите, Voyez-vous? эта женщина, она жила свою жизнь. Et cette femme vivait sa vie. Может, она думала, что сейчас именно будет, должен быть муж, первый, нет, должен быть второй, должен быть третий, должен быть четвертый, должен быть пятый, должен быть шестой. То есть, не знаю. Et peut-être qu'elle pensait que la joie, le souhait, c'était d'avoir un homme. Elle a eu le premier, le deuxième, le troisième, le cinquième. Il n'y avait absolument pas de joie. Я не знаю, они Je ne умерли sais pas. или как, то есть там не указано, я просто показываю, как бы. Ils sont décédés ou pas, je ne sais pas, c'est pas mentionné, je montre seulement. Но во всем этом Mais dans tout cela, оно счастье там не нашло. elle n'a pas trouvé, n'était pas heureuse là-bas. Смысл жизни не было именно только в этом. Et la définition de la vie n'était pas juste dans cela. И она увидела в Иисусе именно Мессию, или же, как она говорит, пророка. Et elle a vu en Jésus le Messie ou bien le prophète. И она пошла и рассказала об этом
no, w Samarii, tam gdzie, no, gdzie ona żyła. Elle est partie là où elle Pasiolki. habitait en Samarie et elle a partagé cette information. I ludzie powierzyli. Et les gens ont cru. I potem ludzie przyszli. Et les gens sont venus. No, Mais когда люди przyszli, quand les gens sont venus, они потом услышали, как говорил Христос. et ils ont entendu comment parlait le Christ. Они услышали, как Иисус лично говорил, какими словами Он пользовался. То есть они услышали такую благодать, что они сказали, теперь мы верим. Не то потому, что ты нам сказал, но потому, что мы сами стали свидетелями, мы сами услышали. Et ils ont entendu, ils ont vu même quelles sont les paroles que Jésus utilisait. Ils ont dit, c'est pas ce que tu nous as dit, nous avons nous-mêmes entendu, maintenant nous croyons en ce que nous avons vu. Amen. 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 Это стих, ну, 40, это 4:42, я просто так C'est укоротил. le verset 4, chapitre 4, le verset 44. J'ai juste 42, résumé. 42. А женщины той говорили, уже не по твоим речам веруем, ибо сами слышали и узнали, что Он истинно Спаситель мира, Христос. Et il est écrit, et il disait à la femme, maintenant ce n'est plus à cause de ce que vous avez dit que nous croyons, car nous l'avons entendu nous-mêmes et nous savons qu'il est vraiment le sauveur du monde. Смотрите внимательно. Regardez attentivement. Возможно, на эту женщину уже крест можно было поставить. Certainement, on avait déjà mis une croix sur cette femme. Мы могли, некоторые из нас, возможно, думать, ну что эта женщина, ну... Nous pouvons dire chacun d'entre nous, quoi cette femme-là? Но Иисус был рядом. Mais Jésus était proche. Бог всегда рядом. Dieu est toujours Для proche. Бога нету такого, что все, этот человек, он не предназначен к спасению. Такого нету. Pour Dieu, il n'y a pas à penser que cette personne n'est pas prédestinée pour le salut. Для Бога Pour Dieu, его желание, sa volonté, чтобы все спаслись. que tous soient sauvés. Нету разницы. Il n'y a pas de différence. Женщина, Une femme, мужчина, нету un homme, разницы. il n'y a pas de différence. Она была бедная женщина. Elle était une femme pauvre. Потому что она приходила сама даже воду черпать. Elle venait elle-même pour puiser de l'eau. И почему даже, она даже была, так скажем, ну как, ну, как правильно, ну, одиноко в том плане, что она не дружила много, потому что обычно в культуре Израиля, евреев, если они вместе, они многие приходят вместе черпать воду, но не поодиночке приходят. Et elle était comme une femme qui vivait seule, parce que dans la culture juive, les femmes venaient toujours ensemble parce qu'ils avaient des amis. Mais elle est venue seule. Как у нас дома в Конго, в деревнях, женщина одна не идет. Обычно они подруги, там идем за водой, и все, идут вместе, черпают, и потом возвращаются вместе. Et comme chez nous au pays, au Congo, dans le village, quand les femmes vont puiser de l'eau, elle ne va jamais seule. Elle va toujours avec ses copines, et puis ensemble, elle retourne à la maison. Вспомните историю Ревекки. Rappelez-vous de l'histoire de Rebecca. Когда Элиезар, он пришел, он увидел, там, ну, он увидел, что много девчат пришли, и он даже не знал, какая из них будет. Et quand Eliezer a vu que beaucoup de jeunes filles sont venues, il ne savait pas quelle fille d'entre elles. Какая, Господи, если бы одна была бы, понятно было бы, ну, тут их, ну, какая из них, кто, как мне сказать? Seigneur, s'il y avait une seule fille, oui, mais il y en a beaucoup là. Qui d'entre elles? То есть эта женщина, она была немножко не принята общество, поэтому ей приходилось сама где-то в час, обычно приходит вечер, она где-то в 12 часов дня пришла за эту воду. То есть она одна, она была одинокая. Et cette femme, elle était seule, elle n'était pas dans la société comme les autres filles. Voilà pourquoi elle n'est pas venue à l'heure que les autres venaient. Она сама пришла Elle est venue seule, со своим горем. avec toutes ses souffrances. Но ее жизнь изменилась. Mais sa vie a été transformée. Я возьму другой пример, апостола Павла. Je prenais un autre exemple, l'apôtre Paul. Просто сокращаю очень быстро. Апостол Павла беру Je пример résume другой. rapidement. Апостол Павел. L'apôtre Paul. Библия говорит, там, это Деяния апостолов, 9 глава. La Bible déclare, c'est l'Acte des Apôtres, le chapitre 9, le verset. С первого там почти до конца, я просто расскажу. Du premier jusqu'à la fin. Je veux juste expliquer. Смотрите, там женщина бедная, Regardez là-bas, il y avait une femme pauvre оставленная. et qui était délaissée. Нет надежды. Il n'y avait pas l'espoir. Бог рядом. Dieu est Тут proche. Савл, Ici, c'est Saul, который потом стал Павлом, qui est devenu par la suite Paul, образованный, et qui est éduqué, богатый, et riche. учился у самых лучших учителя Il того a времени. été enseigné au meilleur enseignant en cet temps, Гамалаил. Gamaliel. То есть мы видим разные люди, Nous voyons différentes personnes, и он et lui,
Если женщина страдала по своих проблемах, она не была агрессивна против, так скажем, этой религии. Et si la femme là, elle souffrait seulement de ses problèmes, elle n'était pas agressive par rapport à la religion. То Савл, он был агрессивным против религии. Mais ça, lui, il était agressif contre la То есть, religion. как мы говорим, яркий такой, неверующий. Comme nous disons, un chrétien, Яркий неверующий. un non-chrétien clair qu'on peut voir. То есть он был против конкретно, и люди об этом знали, что он против. Il était contre, et tout le monde savait qu'il était contre. Но послушайте, Mais écoutez-moi, что Бог недалеко от этой женщины et был, que Dieu n'était pas non plus loin de cette femme, что Бог был недалеко тоже от Савла et тоже. que Dieu n'était pas aussi non loin de Saul. Бог недалеко от женщин, Dieu n'est pas loin de la femme, Бог недалеко от мужчин. Dieu n'est pas loin de Бог l'homme, недалеко от бедной, Dieu n'est pas loin de pauvre, Бог недалеко от богатого. Dieu n'est pas loin non plus du Бог du недалеко riche. от неизвестной, Dieu n'est pas non loin de celui qui n'est pas connu, Бог недалеко от известного Павла уже. Dieu n'est pas non loin de Paul qui était déjà connu. Все равно и тому, и той нужно спасение. Peu importe, et celui-là et l'autre, ils avaient besoin du salut. Амен. Amen. Павлу тоже нужно было спасение. Paul avait également besoin du salut. Иногда нам кажется, Parfois, nous avons l'impression, под внешними фразками, все, что, как сказать, оболочками и так далее, что этому человеку не нужно спасение, это ложь. et quand nous voyons la personne de l'extérieur, nous pensons que cette personne n'a pas besoin du salut. Non, c'est un mensonge. Внутри, À l'intérieur, есть место для Бога. il y a une place, un endroit pour Dieu. И никто, Et personne, никакие удовольствия этого мира il n'y a pas les désirs de ce monde не смогут заполнить это. qui peuvent remplir cela. Но Бог Mais Dieu, насильно par force, никогда не заполнит это место. ne va pas remplir cet endroit. Он рядом всегда. Il est proche à côté toujours. Он рядом всегда. Il est proche toujours. Он рядом всегда. Il est toujours proche. И он стучится. Et il toque. Но он не врывается. Mais il ne rentre pas de force. Он рядом. Il est proche. Чтобы человек Pour que la personne мог принять. puisse le recevoir. Чтобы человек мог принять его. Que la personne puisse le И recevoir. ты и я, Et toi et moi, мы являемся nous sommes Божьим каналом. le canal de Dieu. Ты и я, Toi et moi, мы являемся Божьим каналом. nous sommes les canaux de Dieu. Послушайте, Mais écoutez-moi, в этом городе маленьком, Dans cette ville, где жила эта là женщина, où vivait cette femme, пришло il пробуждение y a eu un réveil qui est venu. не через, возможно, самых известных людей этого города. C'est pas au travers des personnes les plus connues dans cette ville. В истории пробуждения Dans l'histoire du réveil, всегда у Бога есть ключики. Dieu toujours avait des gens clés. Есть ключики. Il y avait des gens clés. Эта женщина была ключом Et cette femme-là était une clé для того, чтобы открыть этот большой город. pour ouvrir cette grande ville. Эта женщина была ключом, Et cette femme-là était une чтобы clé. это общество, Et que cette société она могла быть затронута qu'elle Евангелием. puisse être touchée par l'évangile. Мы могли сказать, Nous pouvons dire, эта женщина и так бедная, и так cette femme, elle она est pauvre, 5 мужей, все что и то непонятно. 5 maris, le 6e, Какой on ne пользу с comprend него? pas. Quelle utilité on peut avoir d'elle? Ты никогда не знаешь план Божий по отношению к другому человеку. Tu ne connais jamais le plan de Dieu par rapport à une autre personne. Ты не знаешь, как Бог будет его использовать. Tu ne sais pas comment Dieu В peut хорошем l'utiliser. смысле использовать. Du Употреблять, bon так скажем, тоже в хорошем смысле. mot. Comment Dieu peut l'utiliser dans le bon За terme. какое слово скажу? Ну, вы поняли, в хорошем cherche un bon смысле. mot. Ты не знаешь, как Бог собирается с ним сотрудничать. Tu ne sais pas comment le Seigneur s'apprête à s'associer avec cette personne. Поэтому Voilà не pourquoi пренебрегай. tu ne dois pas négliger, Не пренебрегай им. tu ne dois pas les Не négliger. говорит, ну, если бы тот покаялся, наверное, все бы покаялись. Да Ne dis нет. pas que si celui-là s'est repenti, que tout le monde va se Это мы repentir. так думаем. Non, c'est nous Но qui эта pensons comme женщина, ça. Mais она cette приняла femme, слово. elle a reçu Она la вернулась parole, к себе. elle est repartie И chez она elle. начала говорить. Elle a commencé à Я там parler. увидел Мессию. J'ai vu le Messie. Он мне все сказал о Il себе. m'a tout dit par Пойдем rapport à moi. посмотрим. Allons-y voir. Люди, да не, быть не gens может, disent, non, пойдем. non, Ну non, да, non, наверное, allons-y. да. И пришли, они sont venus. теперь не только потому, что ты сказал, Maintenant, c'est pas parce que tu as parlé, но мы сами тоже nous-mêmes, увидели. nous avons vu. Как написано в книге Иов. Comme il est écrit dans le livre de Ion. В конце, 42 глава, наверное, стих 5. Le verset 49, je pense le verset 5. Наверное, стих 5. Версет Он говорит, 5. раньше я только... Можно открыть это, вот, Иов 42, стих 5. Je- Жоб.
Job, Я слышал о 42. тебе слухом уха, теперь же мои глаза видят тебя. J'ai entendu de mes oreilles de toi, maintenant mes yeux puissent te voir. Эти люди не пришли. Et ces gens sont venus. Теперь сказали, женщины, мы слышали, но теперь мы сами Ils ont видим. dit à la fin, oui, nous avons entendu, mais maintenant nous voyons nous-mêmes. Теперь мы сами верим. Nous sommes croyants nous-mêmes. Послушайте, Écoute-moi. ты никогда не знаешь, Tu ne sais jamais кому ты проповедуешь, à qui tu apportes la parole de Dieu. кем он станет, Qui il deviendra. каким образом Бог его будет употреблять, Comment Dieu va commencer à l'utiliser. каким образом Comment того человека, который меня пригласил, la personne qui m'a invité, мне лично, moi когда был в personnellement, Луганске, quand j'étais à Lugansk, был неверующим человеком. c'est une personne non chrétienne. Жили, как все живут неверующие. Je vivais comme tout le monde vivait les non-chrétiens. Все, как все живут неверующие. Comme tous les non-chrétiens vivent. Был один земляк. Il y avait un Africain. Африка, земляк. Окей. Был один тоже африканец, Il y avait un Africain который пригласил qui m'a invité на просто собрание в общежитии. à une rencontre au foyer des étudiants. Они там собирались, молились, а он меня пригласил. Là-bas, ils se rencontraient, ils priaient, il m'a également invité là-bas. Я пришел туда Je suis venu là-bas один раз, une fois. потом не очень. Потом Après- он еще пригласил. Après, encore, il m'a encore invité. Я пришел, Je suis venu, я услышал. j'ai entendu, Потом мало-помалу petit à petit, я видел, что мне стало интересно. j'ai vu que cela devenait intéressant Хотя pour до этого moi. времени я считал себя католиком. Et avant cela, je me disais que j'étais catholique. Просто потому что я родился в той стране, где большинство католики. Parce que je suis né dans un pays où la majorité, ce sont des Но catholiques. я не был практикующим. Mais je n'étais pas un catholique Я не прошел pratiquant. катехизис. Je n'ai pas passé le catéchisme. Я не прошел конфирмацию. Я ничего не проходил. Je ne suis pas passé au travers de la confirmation pour le baptême. Я там даже крещение вообще ничего. Je n'ai même pas été baptisé, absolument rien. За всю жизнь, если там 10 раз был, и то слава Богу. De tout ce temps que j'ai vécu là-bas, si j'ai été à l'église catholique 10 fois, gloire à Dieu pour cela. Но Mais он пригласил меня. il m'a invité. Я уверен, Et je что suis... когда он меня пригласил, он не знал, что Бог сегодня будет меня таким образом использовать. Je crois que quand il m'a invité là-bas, il ne savait pas que Dieu va m'utiliser aujourd'hui comme il m'utilise. Он не знал, что начиная с Украины, Бог через меня будет также теперь касаться. Мы потом приходили, проводили, я теперь уже проводил собрание не в том общежитии маленьком, я проводил собрание уже в другом общежитии, где было в мединститут, где было намного больше Il людей. ne savait pas que Dieu va m'utiliser partant de ce petit foyer là où nous étions allés dans le foyer des médecins, là où il y avait beaucoup plus de personnes. Мы поговорили с ректором, мы взяли арендовали зал, сделали большой ремонт, и там мы начали проводить собрание в общежитии. Nous avons parlé avec le recteur, nous avons pas une grande salle, nous avons fait des réparations là-bas et c'est là-bas que nous faisons des grandes réunions. Но он-то не знал, Mais lui, il ne savait pas. что это был ключ к тому, чтобы коснуться многих иностранцев там в городе. C'était la clé pour toucher beaucoup d'étrangers dans cette ville. И через это служение, которое он мне послужил, теперь я служил, пришло намного больше, чем он меня одного привел. Au travers de ce fait qu'il m'a servi, j'ai servi beaucoup de personnes, beaucoup plus que ce que lui il m'a servi personnellement. И здесь я продолжаю служить. Et ici, je continue à servir. Смотрите, Regardez, он не пренебрег, что это просто один человек. il n'a pas négligé pour dire que c'est seulement une seule Мы personne. молимся о пробуждении. Nous prions pour le réveil. Мы молимся о пробуждении. Nous prions pour le réveil. Послушайте, Écoutez, люди, которые ходят вокруг нас, les gens qui viennent en face de nous, или они в кавычках, эти женщины самарянки, или они в кавычках Савл, одинаково. ou bien entre parenthèses, ce sont les femmes samaritaines, ou bien entre parenthèses, ce sont des Pauls. Все люди. Toutes les hommes, Бог рядом. Dieu est proche. Бог рядом. Dieu est proche. Ты нужен. Tu as besoin. Ты нужен Богу. Dieu a besoin de toi Я нужен Богу. Dieu a Для besoin de того, moi pour чтобы que- этим людям pour que ces personnes, говорить о любви de Божьей, leur parler de l'amour de Dieu, показывать им любовь de Божью, leur montrer l'amour de Dieu. попытаться, насколько это возможно, Essayer comment c'est possible достучаться de toucher, de toquer и говорить им о Божьей любви. et leur parler de l'amour de Dieu.
Mnogi bayali savla. Beaucoup avaient peur de ça. Shodaji karan pakayal sa. Même quand il s'est repenti, Ludi ne veri di shon pakayal sa. les gens ne croyaient pas qu'il s'est Ani repenti. bayali duma. Ils avaient peur de lui dire, lui, On muznajem. Eta je poso le ko connais. plan. On eta maskirovka. non, non, ça c'est un masque, on connaît son plan. On plan tipo shon on tipet na idiot gide mu na samo dire na ko na base on idiot super secret stuit. Là maintenant, il va chercher à connaître où se trouve notre base, il va nous arrêter tous. Parce que buya gani na Christian. Parce que c'est lui qui persécutait les Pas chrétiens. slušaj. Écoutez-moi, Každa mu človeku chaque personne nužan Bog. a besoin de Dieu. Každa mu. Chaque personne. At adnoj kravi on proizvел весь человеческий род. D'une goutte de sang, il a amené toute l'humanité. И он поставил их в среду обитания, и он дал им даже границы, он причастил для них, чтобы они не будут они искать его. Il leur a donné l'espace, il leur a donné le délai si eux ne vont pas le rechercher. Послушай, Écoutez, тебя однажды, toi un jour, меня однажды, moi un jour, эта любовь Божья cet amour de Dieu достигла. nous a touchés. Ну послушай, Mais écoute-moi, рядом с тобой, à côté de toi, рядом со мной, à côté de moi, есть еще люди, il y a encore des gens, есть люди, il y a encore des gens, есть люди, il y a encore des gens которым qui ont тоже нужно, чтобы эта любовь к ним прикоснулась. besoin que cet amour également les touche. Амин. Amen. Без Христа Sans le Christ, люди могут показать тебе все, что они хотят. les gens peuvent montrer tout ce qu'ils veulent. Я знаю одно. Je connais une chose. Жизнь с Богом Je vis la vie avec Dieu, – это наше предназначение. c'est ce que le Seigneur nous appelle. Это предназначение для любого человека. C'est l'appel pour toute personne. Чтобы люди, они были примирены с Богом. Que les gens soient réconciliés avec Dieu. Чтобы каждый человек, он был примирен с Богом. Que chaque personne soit réconciliée avec Dieu. И каждый из нас Et chacun d'entre nous, от Бога de la part de Dieu, даже имеет свою благодать. doit y mettre sa grâce. Когда он покается, Et quand il se repent, мы не знаем, каким образом Бог его будет использовать. nous ne savons pas comment Dieu va commencer à l'utiliser. Пути Божьи Les chemins de Dieu не наши пути. ne sont pas nos chemins. Мысли Божьи Les pensées de Dieu не наши ne мысли. sont pas nos pensées. Давайте не будем ограничивать людей. Ne limitons pas les gens Что этот может покаяться, этот не покаяться. et que celui-là peut se repentir. Et Я celui-là peut se заметил repentir. по своему маленькому опыту христианства, J'ai remarqué par ma petite expérience chrétienne, есть люди, которые очень часто они находятся около верующих il y a людей. des gens qui se trouvent toujours à côté des chrétiens. Они не верующие, Ils ne sont pas des chrétiens. они не покаялись. Et ce sont des gens qui ne sont pas repentis. Потому что иногда люди, которые мы думаем, что как бы с нами вращаются, иногда я не знаю почему, по маленькому опыту. Souvent, nous pensons que les gens qui sont tout autour de nous, ils peuvent... Bon, ça c'est une petite expérience. Потому что они устроились просто поудобнее, как им кажется. Parce qu'ils se sont mis de côté là où ça leur arrange. Они и не так далеко там, они как бы я с вами. Et ils ne sont pas loin là-bas, mais c'est comme si nous sommes avec vous. Но есть другие люди, Mais il y a d'autres в то же personnes, самое время, et en ce même temps, которых далеко. Церковь просто, извините, такое слово, хаяли. de notre église, disons ce mot qui fouillait carrément. Они, как хаяли, как просто сказать, они оскорбляли, они просто гнали на церковь. C'est des gens qui parlaient mal de l'église. Эти люди, Ces gens. некоторые из них покаялись. Certains d'entre eux se sont repentis. Вы понимаете, о чем речь идет? Comprenez de quoi on parle? Мы не знаем. Nous ne savions pas. Но одно мы знаем. Mais nous connaissons une chose. Мы на стороне Бога. Nous sommes du côté de Dieu. Мы должны делать то, что Бог хочет, чтобы мы делали. Nous devons faire ce que le Seigneur veut que nous Воля accomplissions. Божья La volonté de – Dieu, это спасение людей. c'est le salut des hommes. И мы должны, ты и я, мы должны этому поспособствовать. Et toi et moi, nous devons tout faire pour encourager Всеми cela. способами, которые у нас есть. De toutes les possibilités que nous avions. Все, что у тебя есть, De tout ce que tu as. чтобы люди спаслись. Que les gens soient sauvés. Нету ничего лучшего или же дорожего для Бога. Il n'y a rien de plus cher ou bien de meilleur pour Dieu То увидеть, как человек спасается. de voir comment une personne se repent. Когда ты покупаешь машину, Quand tu achètes une voiture, когда я покупаю машину, quand j'achète une machine, купили, voiture, я не знаю, что, ну, машину, On не achète знаю, une ну, voiture, купили je там, sais pas quoi, qu'est-ce qu'on achète. велосипед, там, я не знаю, ну, что, un vélo, дом, я не la знаю, maison, там, je sais pas квартир, quoi, ну, что угодно. l'appartement, peu importe. Я нигде не читал в Библии, Je n'ai jamais lu dans la Bible что на небе que dans le ciel, такая il y радость. a une telle grande joie.
angeli tamprosa wa Les anges là-bas disent waouh, tividi tu as vu? piscupildom wa Prisca a acheté une maison. wa angeli tamo Les anges là-bas étaient en euphorie. niet Non. pachumu Pourquoi? nipatamusha Christos umiral niza kvartir Parce que Christ n'est pas mort pour l'appartement. Christos umiral niza velocipede Christ n'est pas mort pour le vélo. on umiral za dushu ludie Il est mort pour les âmes des gens. kala kutota kaitsa Quand il y a une personne qui se repent na niebie au ciel, balshaya radas c'est balshu une praznik grande voix, une grande joie, une grande patamusha fête. eta to radi chevo Christos prishol na etuzem Parce que c'est pour cela que le Christ est venu sur cette terre. davati ne budim stavit so yo materne blaga paluchi ex znaki blaga se bogu tak prama on a chasse lele kada on rasta velocipede pa yavilisa Et ne pensons pas que quand nous achetons quelque chose, que le Dieu est tellement content que nous l'avons vu. on ni de la eta pasal sina C'est pas pour cela qu'il a envoyé son fils. on pasal sina Il a envoyé son tu fils. primérite C'est pour nous réconcilier, Dieu snem les gens, les hommes avec lui. no on segda ishit Mais lui, il recherche toujours. on segda riadam Il est toujours proche to ludi maglina itivo pour que les gens puissent le retrouver. to sto mu imeyem Ce que nous avons, bog pas modit na eta Dieu regarde à cela. on go da mai Il dit, dieti oui, mes enfants, ani polzusa tiem so imdal ils utilisent ce que je leur ai donné. amen Amen. do machine eta to La sto maison, dal on na muji dal la to voiture, c'est ce qu'il nous a donné. on peut savoir ce da malati ani mai sulova to eta ya itak dal eta ni polzusa eta mala yani kot umni ani polzu to shimdal Ils disent, sont intelligents, c'est ce que je leur ai donné. Ils utilisent ce que je leur ai no donné. asoberadas Mais la grande joie, on ispite vait et ils ne l'expérimentent pas. eta muy rado emsa C'est nous qui sommes contents. sui bogu bula kharasho Pour que Dieu, que ça soit bon de son côté, kavcho sui bogu kharasho entre parenthèses, comme tako ce virageni ni uchi n'est pas une bonne muy expression, dolжни nous devons. pakazati mu gospodи Nous вот devons montrer. души спасенных людей Voici les âmes sauvées des hommes. вот люди которые спасаются Voici les gens qui seront sauvés. вот люди которые вот они он спасен Voilà, il est sauvé. это заставляет небо Et ça oblige будоражит le ciel à bouger. даже один Même который кается même une personne qui se repent. на небе праздник Il y a une fête au ciel. давайте будем Soit- организовать праздники Soyons des gens qui vont organiser une fête. не только здесь на земле у нас Pas juste ici sur la terre. давайте организуем праздники на небеса Organisons une fête dans les cieux. сделаем так что на небесах всегда были праздники давайте перестанем сегодня тут праздник организовать давайте прямо мы на земле но мы организуем праздник на небесах Arrêtons d'organiser des fêtes ici. Nous sommes sur la terre. Prenons la décision d'organiser une fête au ciel. Амен. Amen. Организуй праздник. Все. За этот месяц обязательно на небе я организую один праздник. Я накрою стол на небе. Et tu dis oui, ce mois, je vais organiser une fête au ciel. Je vais mettre la table. Амен. Amen. Амен. Amen. Давайте встанем, святые. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Бог рядом. Dieu est proche. Бог рядом с тобой. Dieu est proche de Бог toi. рядом с каждым человеком. Dieu est proche de toute Не personne. пренебрегай никем. Ne néglige personne. Никем не пренебрегай. Ne néglige personne. Бог рядом. Dieu est proche. И Бог желает спасения. Et Dieu désire. Давайте просто помолимся le с salut. тобой. Nous allons prier ensemble. Чтобы просто Бог. Que Dieu, Мы скажем, Боже, nous allons dire Dieu, вот я. voici, Помоги мне. aide-moi. Я хочу быть тем человеком, Je veux être cette personne через который au travers duquel другие спасутся. d'autres personnes seront Я хочу sauvées. быть той дверью, J'aimerais être cette porte через которую au travers duquel тысячи войдут в царство. 1000 personnes rentreront dans le royaume. Я хочу быть тем человеком. Je veux être cette personne. Я спасу кот одного. Je vais aider une personne à être sauvée. Я помогу кот одному Je спастись. vais aider une personne à être Но sauvée. через этого, который Mais спасется, au travers de celui qui sera sauvé, ты найдешь путь. et tu lui donnes le chemin. Амин. Amen. Амин. Amen. Амин. Amen. Знаете, история говорит нам, что христианство пришло в Эфиопию через евнуха. L'histoire nous dit que le christianisme est venu en Éthiopie au travers de l'Enoch. Евнух L'Enoch, один. le seul. Он потом принес христианство в Эфиопию. C'est lui qui a apporté le christianisme en Égypte, En Éthiopie. en Éthiopie. Амин. Amen. Он один принял. C'est le seul qui a reçu. Он пошел к себе. Il est reparti chez lui И он передал. et il a transmis.
Hallelujah, Господь Иисус. Alléluia, Seigneur Jésus. Благодарим Тебя за Твое Nous присутствие. te remercions de ta présence. Благодарим за Твою любовь. Nous te remercions pour ton amour, Что Ты здесь среди нас. que tu es parmi nous. Благодарим за Твое Слово, Nous te remercions pour ta parole которое сегодня звучало на этом que месте. nous avons entendu en cet endroit. Господь, Ты всегда рядом. Seigneur, tu es toujours proche. Ты всегда рядом. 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 Tu es toujours proche С каждым человеком. de toute personne. Независимо, чем он занимается, кто он, ты рядом. Qui est-il? Tu es proche. Боже, помоги нам Seigneur, aide-nous быть каналами, d'être le canal через которые, Господь, au travers duquel, эти люди Seigneur, смогут принять Твою любовь. ces personnes peuvent recevoir ton amour. Эти люди смогут оценить жертву Христа. Et ces personnes peuvent valoriser ce que le Seigneur a accompli И принять Его как Господа и Спасителя. et le recevoir comme leur Seigneur et comme leur Sauveur. Благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, Seigneur. Благослови каждого из нас. Bénis chacun d'entre nous. Делай так, Господь, чтобы мы были делателями. Fais de telle sorte que nous soyons ceux qui accomplissent. Делай так, чтобы, Господи Боже, мы были дети делателями. Fais de telle sorte que nous soyons les enfants de ceux qui accomplissent. Теми людьми, Des personnes которые носят Евангелие. qui apportent l'évangile. Теми людьми, Ces personnes которые постоянно организуют праздники на qui небесах. organisent de façon permanente une fête dans les cieux. Господь, мы молимся об этом, чтобы на небесах всегда были праздники. Seigneur, nous prions pour qu'il y ait toujours la fête dans les cieux. Чтобы люди спасались и небо торжествовало, Et que les Господь. gens soient sauvés, que le ciel soit content. Благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, Seigneur. Благослови каждого из нас. Bénis chacun d'entre nous. Благослови наш город. Bénis notre ville. Благослови, Боже, людей, которые нас окружают. Bénis les gens qui sont autour de nous. Господь Бог, Seigneur Dieu, коснись их сердца. touche leur cœur. Коснись их сердца, Господь. Touche leur cœur, Для Seigneur. того, чтобы они однажды, Pour qu'un jour, они сказали, ils disent, Иисус, Ты мой Господь. Jésus, tu es mon Seigneur. Иисус, Ты мой Спаситель. Jésus, tu es mon Они Sauveur. приняли Тебя Qu'ils te reçoivent как Господа comme le и Seigneur как et Спасителя. comme Sauveur. Благодарим Тебя, Nous te Иисус. remercions, Jésus. Благодарим Тебя, Nous Спаситель. te remercions, le Sauveur. Благодарим Тебя, Царь Nous царей. te remercions, le Roi des Спасибо Rois. Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Возвеличиваем Nous Тебя. t'élevons. Возвеличиваем Твое имя. Nous élevons ton nom. Иисус, Jésus, Ты Господь. tu es Seigneur. Ты наш Бог. Tu es notre Dieu. Благодарим и славим Nous te Тебя. remercions et nous te Alléluia. glorifions. Alléluia. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аллилуйя. Alléluia. Дайте Богу славу. Acclamons Аллилуйя. pour le Seigneur. О, спасибо Тебе, Иисус. Oh, merci Seigneur. Спасибо Тебе, Иисус. Merci Jésus. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. О, аллилуйя. Alléluia. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, но вы уверовали.